Все время вот такой видит. У вас учащенное сердцебиение. <сех> Вообще. А, Пожалуй, но только не крепче. Сейчас. Что-нибудь случилось? Или кто-нибудь заболел? Ну что может случиться в этом богом забытом месте, миссис Хокин? Все гораздо проще. Я еду за лекарствами, лошадь устала. Он и заехал к вам, чтобы дать ей передохнуть одной спить чаю. Знаешь что, Джем? Прикинь, к этой этой сухопутной крысе И тащи ко мне его до пошевей. Это вы обо мне, сэр? О, это моя вас, сэр. Ну что же, я могу вам на это ответить, что если вы не заткнетесь, вы будете болтаться на виселице, как последний мерзают. А Уберу. если вы не уберете с Варшавы тесак, то я клянусь, что засуну вам свои перчатки в лодку, хотя вы их таки не Точно убью. Ух ты, шустрый доктор. Молодец, доктор. Я так и знал! Англии угрожает опасность, а наш милейший доктор побивает рюк, и развлекается фехтованием! Чай, между прочим, первосортный, Сквайр. Кстати, рекомендую. В чем дело, мистер Треллани? В чем дело? Как это? Вы что, ничего не знаете? В нашей булке бросила кабинет! давно свое время злое сели в фирмах и банках. <пирам> Пираты. <пирам> а также поселились в нашей тратине. Вы мне не верите? есть на свете пираты? Ну, конечно же, есть, сэр! Вот, послушайте Джима, он смышленый малый. Ну, это же легенда, уважаемый Сквайр, всего лишь легенда, пираты. Ах, легенда! Ах, легенда! А красный Костар тоже легенда! А Мордон тоже легенда! Накинулись капитан

безобидных контрабандистов. Ливс, Ливс, дорогой, а тут там будет кровавая схватка. И вы мне понадобитесь как военно-полевой хирург. Ну хорошо. Миссис Хокинс, спасибо за чай. Джим, мальчик мой, прощай. А если этот начнет безобразничать, сообщите мне, и я живо засажу его на решетку. А вы, любезнейшие, постарайтесь запомнить, что для слова ром и слово свет одно и то же. Ну вот сквайр я к вашим услугам вперед за Англию!